Здравствуйте, дорогие мои друзья. Ну что же, видите, сегодня вам небольшую запись бубна шамана, в которой достаточно такой звук, конечно, тихий, но слышите напряженность. Вот это вот напряжение перед бурей. Сами понимаете, что шаман предупреждал нас всегда и сейчас говорит, что ветер крепчает. Вот мы с ним переписывались, и он пишет, что быть тому, ветер-то крепчает. Поэтому действительно, сейчас несколько опять все поутихло. Новости от шамана. Он дал нам понять перед Новым годом, что он выходит. Он дал свою программу. Отказался являться на, так сказать, на осмотры. И сейчас находится, так сказать, под ударом. В любой момент к нему могут прийти, арестовать его, закрыть. Но это его выбор, его шаг. И вот этот вот... мы не считаем, что он сидит без дела, а видите, действительно он проводит обряды ежедневно. Ежедневно, конечно, это не афиширует. Вот этот обряд, этот звук, который называется обряд духа. То есть таким образом он укрепляет свой дух, укрепляет, очищает пространство. Пространство Якутии, пространство всей страны, я бы сказал, пространство всего мира. Скажите, ну что такое? Какой-то звук бубна может что-то очистить? Нет, это бубен только помогает, это только инструмент. Инструмент духа шамана. И он работает. Несмотря вот на эту угрозу, он бросил вызов. И он работает сейчас. И сами понимаете, вы, чувствительные люди, уже знаете, что любое действие шамана, даже минимальное, вызывает отклик. В Кремле начинают они стрелять салютами, ну, как-то волноваться. Поэтому, друзья мои, ситуация непростая, напряженная. Мы сами видим, и сейчас вот этот день, когда многие люди могут, ну, как бы выйти с требованиями, с протестами. Как мы понимаем, это тоже в чем-то здесь и пожелание шамана. Он говорит, что волна должна смести все это. И это идет. Жалко, что это все болезненным образом. Возможно, если бы это было все мирно, как и шаман должен был прийти и изгнать демона. Не получается. Не получается. Поэтому пошли вот эти волны. Скажете, что это, ну, как бы шаман их спровоцировал. Вот волна вот этой болезни, потом волна этой неизвестности, блокировка всего мира. Нет, шаман всего лишь чувствует эту волну. И сейчас он чувствует очередной штормовой, так сказать, приход. То есть идет шторм. Идет шторм. О, даже собака, видите, пришла, как говорится. Включаю вам дальше эту запись. Собака тоже чувствует там на улице штормовые ветры. Ну вот видите, этот бой, этот обряд называется обряд духа. Шаман укрепляет свой дух,
и в том числе наш дух, что мы тоже своим намерением, своим должны способствовать тому, чтобы земля наша очистилась. Поэтому, друзья мои, понимаем, что в какой ситуации находится шаман, поддерживаем его энергетически, точно так же, как мы с вами делали, продолжаем намерением крутить вот эту воронку, работать и чувствовать. Мы должны работать вместе с шаманом, поддерживать его и его отряд. Все, дорогие мои друзья, поэтому не думайте, что если нету вестей от шамана, что он, как говорится, сидит и ничего не делает. Нет, работа ведется ежедневная, несмотря на давление. Сами понимаете, и контроль за ним, и вот эти вот, и так называемые кремлевские колдуны, хотя у них сейчас, немножко они подзагружены другим. Но все это работает с одной целью, чтобы эта волна очистила весь мир, не только нашу страну, но и, не снесла ее, то есть, чтобы контролировать в чем-то эту волну. Это тоже важно, потому что никто не хочет разрушений, хотят благостного перехода, возрождения, чтобы эта волна оросила все это пространство и начали появляться настоящие всходы. Не вот эти ядовитые, заплесневелые, а яркие, красивые, мощные. Все, друзья мои, поддерживаем шамана душевно, физически, как можем, как кто умеет. Помним о нем, о его действительно такой сложной миссии. Помните, что он первый начал эту волну. Вот все, что это трагично, множество всего, но он был предвестником, и сейчас он является, он чувствует эту энергию и говорит, что, еще раз прочитаю вам его слова. Прочитаю вам его слова. Быть тому, ветер-то крепчает. Я ему тут написал про божественную игру, что другой игры не бывает, и наваляем демонам кренделей. Но видите, это я такой человек эмоциональный. Он пишет, что быть тому, ветер-то крепчает. То есть он готов к этой волне. И мы должны быть готовы. Все, друзья мои, пока.